О! Внимательный, лейтенант Хюбер, вы что, презираете меня? Почему вы меня избегаете? Вы что-то хотели? Я давно хотел попробовать вас поцеловать. Хочу с вами целоваться. Теперь вы не хотите, чтобы я поцеловал вас. Почему? Может, вы хотите, чтобы я сказал, я люблю вас. Но я не знаю, что это значит. Не, не... произносите этого слова. Я не желаю вас слушать. Тогда почему вы завлекали меня всю дорогу? Почему не считались с моими чувствами? Это бесчеловечно, мистер. Да. Знаете что, мисс Требер? Я всего лишь младший офицер на корабле второго класса. Но это дало мне возможность наблюдать за людьми. Я видел таких, как вы раньше, 46-летние женщины, но все еще кокетки. Часто путешествуют, часто чего-то ищут. Знаете, чем заканчиваются такие поиски, мисс Требер?